Программа «Интервью» в эфире главного телеканала Республики. Сегодня наш гость Юлдаш Юсупов, председатель исполкома Всемирного Курултая Башкир. Юлдаш Мухамматович, здравствуйте. Здравствуйте. Поздравляем вас с назначением на этот важный пост. Скажите, пожалуйста, какие цели вы перед собой ставите, да, и, возможно, вы встречались с главой Башкортостана Разием Хабировым и уже успели обсудить план работы? Задачи, в принципе, они неизменно, они всегда стоят перед Курултаем. Вот если рассматривать стратегию развития башкирского народа, которая была принята ровно год назад, то по ней, собственно, видно, что две основные задачи стоят перед Всемирным Курултаем Башкир и в целом перед сообществом. Да? Это, во-первых, сохранение родных языков, родного языка в частности, да? И формирование новых форм общественного взаимодействия. То есть люди должны видеть друг друга, люди должны взаимодействовать друг с другом, и все это, чтобы это проходило только во благо самому обществу, во благо государству, во благо, собственно, и нивелировать, так сказать, негативные тенденции. Но пока у нас встречи с главой Республики Башкортостан не состоялась, ожидаем, но в любом случае, вот буквально в прошлую пятницу, 17 декабря, у нас состоялось достаточно большое мероприятие, и это итоговое мероприятие по году башкирской истории. Ради Фаритович встретился с общественниками, обсудили достаточно животрепещущие вопросы, в том числе также, как говорилось, о языке. Был разговор о создании детского контента, об участии башкирского оркестра на международном фестивале «Спасская башня». То есть достаточно большой спектр вопросов был затронут, но так или иначе все они касаются вот тех двух задач, о которых я говорил. Ну, не зря спросила про встречу возможную с Радием Фаритовичем, потому что мы знаем, что руководители республики постоянно акцентируют на этом внимание, да, что этот вопрос, он очень важный. Вы уже отметили про стратегию развития башкирского народа. Скажите, пожалуйста, за год какие результаты вы видите? И вот давайте по 2022 году, все-таки уже Новый год вот-вот настанет. Что вы планируете сделать в первую очередь? Результаты, поскольку это был первый год, мы все так между собой решили, что этот год мы рассматриваем как в данном случае опытный, именно в плане реализации стратегии развития башкирского народа. Мы подошли в целом. Изначально идея создания этой стратегии была о том, чтобы рассмотреть наше общество через призму некой такой смены поколений. То есть все мы знаем, что любой народ, любой этнос — это, собственно, некий такой механизм воспроизводства языка, культуры, в том числе демографического воспроизводства. Да? И с этих позиций мы пытались посмотреть на развитие башкирского народа. И поэтому здесь отдельное мероприятие, отдельное внимание у нас уделяется воспитанию детей дошкольного возраста, работы со школьниками, работы со студентами, работа с интеллигенцией, в конце концов, с башкирами других регионов. То есть это отдельный вопрос. Это отдельный большой вопрос. Безусловно, конечно. И здесь, наверное, самым главным условием, фактором, наверное, успеха реализации этой стратегии, и, в принципе, по опыту 2021 года мы это увидели, это насколько мы можем найти в данном случае общий язык, с одной стороны, с государственными учреждениями, государственными комитетами и так далее, а с другой стороны, с нашим сообществом. То есть в данном случае роль Курултая здесь оказалась, вот по нашему видению, оказалась ключевой именно как некая связка, некий регулятор этих отношений, даже не регулятор, а некий катализатор даже этих отношений, поскольку здесь роль Курултая — это в первую очередь взаимодействие с нашим сообществом, выявлять необходимые, так сказать, актуальные какие-то вопросы и их в данном случае предлагать какие-то более конкретные проекты по реализации государственной национальной политики. То есть в плане сохранения языка, сохранения культуры, этнокультурного разнообразия и так далее. То есть в данном случае роль Курултая нам стала более понятной, более ясной, более конкретной, как мне кажется. Что касается следующего года, то есть здесь перед нами мы уже хотим непосредственно, стоит задача настройки самого исполкома Всемирного Курултая Башкир, аппарата Всемирного Курултая Башкир, именно под работу стратегии, под реализацию стратегии.
поскольку отделы, которые существуют, ныне существуют, они успешно, в той или иной степени успешности функционируют. И сейчас мы должны все это настроить, все это, как сказать, соотнести для того, чтобы конкретный пункт, указанный в стратегии, который согласованный, принятый уже всеми, обнародованный, да, чтобы в данном случае его реализация была более конкретной, более ощутимой. И в данном случае перед нами стоит цель уже выявить конкретные индикаторы. Вот какие цели между собой ставим, уже более конкретные. То есть все это должно иметь такой практикоориентированный характер. То есть стратегия это не просто мы приняли, забыли, там какая-то такая красивая бумага. Она должна реализовываться, и я считаю, что по опыту 2021 года мы можем ее реализовать. Следующий год у нас принят как год культуры и духовности. Радий Фаритович поддержал эту идею. То есть опять мы здесь видим некую такую хорошую связку между обществом и государством. И сейчас перед нами стоит цель выработать уже более конкретный план в соответствии с нашей стратегией. План реализации этого года в 2022 году. Здесь, безусловно, уже если в год истории на первый план выходили наши краеведы, историки, учреждения науки, то в следующий год у нас, в первую очередь, мы должны будем взаимодействовать с учреждениями искусства. То есть это театры, это какие-то сообщества, творческие сообщества, сообщества художников, писателей, рок-музыкантов, в конце концов, и так далее. То есть эта работа всегда должна быть комплексной. И я считаю, здесь, в принципе, в целом движение должно быть в сторону некого такого некой такой консолидации. Консолидация в рамках нашего государства, нашей цивилизации, да, понимание, что такое быть там гражданином России, гражданином, точнее, представителем башкирского народа, да, то есть и мы должны, в данном случае перед нами миссия конкретизировать все эти понятия, и эти понятия конкретизируются только через реальные дела, через настоящую реализацию данной стратегии. Если я правильно понимаю, то проекты Всемирного Курултая Башкир, они идут параллельно и осуществляют те же планы, которые ставит перед собой республика, это социально-экономические различные проекты. И вот такой один конкретный пример, это как раз «Трезвое село». Да, мы видим уже результаты, он реализуется не первый год, этот проект. Расскажите, видите ли эффективность вы и как на самом деле меняет на местах жизнь вот этот проект? На самом деле это уникальный проект. Он начался еще до того, как, собственно, я стал активным членом Всемирного Курултая Башкира еще в качестве члена исполкома. И всегда меня поражало удивляло то, насколько люди активно начинают взаимодействовать в рамках данного проекта, насколько это им интересно. Все же, может даже сложиться некое такое превратное впечатление, и даже у меня, я признаю, у меня сначала оно сложилось, когда я впервые услышал о том, что это некое такое культурное мероприятие, его приписывают к такой некой антиалкогольной кампании, просто сфотографироваться на фоне какого-то мероприятия и так далее. На самом деле все оказалось намного серьезнее. В данном случае подразумевается как конкретная работа с людьми с алкогольной зависимостью. Это конкретное приобщение людей местного сообщества, там деревенского сообщества в частности, да, к спорту и так далее. То есть все это на самом деле, все индикаторы, которые выставлены по положениям реализации проекта «Трезвое село», на самом деле они более чем реальны, и они реально дают результат. Плюс еще денежные средства, которые можно направить на благотворительность. Конечно, на благотворительность. И здесь в первую очередь идет именно средства на продолжение этой самой работы. То есть если люди собрались, общество собралось, проявило свою гражданскую инициативу, оно выиграло этот проект, оно выиграло этот конкурс, и оно получает денежный приз, и оно, в принципе, этот приз идет на продолжение данной работы. То есть это тоже хорошее, на самом деле, подспорье. И Радий Фаритович, конечно, поддержал, и в прошлый раз поддержал, и сейчас он поддержал, и этот проект, и призовой фонд в данном случае увеличился, и количество участников увеличилось.
И здесь видим неподдельный интерес к этому проекту. И, безусловно, это большое достижение Всемирного Курултая Башкир. И это вот одна из тех самых стратегических задач, которую мы сейчас в данном случае успешно выполняем. У нас буквально минутка еще остается. Какие еще проекты находятся в работе? Сейчас, в год башкирской истории мы запустили такой интересный проект, как «Движение башкирских родов», точнее его продолжили, но продолжили в новом, более таком красивом, более конкретном формате. И он вылился, у нас, с одной стороны, мы провели впервые в 2021 году башкирское многоборье «Бәйге», где приняли участие спортсмены, настоящие спортсмены, силовики, то есть это многоборцы из разных родов, они составили свои команды, то есть и участвовали, и был призовой фонд, и все это было просто отлично, и даже вот спасибо вашему телеканалу поддержал и показал это в виде сериала, эти соревнования. Следующий год мы хотим все это масштабировать, чтобы участвовало не только 8 родов, а все 48 родов, да, то есть проводить отборочные туры, зональные чемпионаты, финальные чемпионаты. И в данном случае Туймазинский район, он выразил свою инициативу по принятию этих финальных игр. И мы, я думаю, в данном случае тоже государство идет навстречу, и Министерство по спорту тоже также заинтересовалось. Мы уже провели встречи, где уже сейчас на стадии концептуальной проработки данного проекта. Это вот такой один из самых ярких, наверное, проектов. Ну и в следующем году также у нас ожидаются проекты совместно с нашими театрами, с нашими учреждениями искусств, культуры и так далее. То есть все это пока на стадии разработки, и я думаю, в январе мы уже предоставим более подробный план и с нашими, так сказать, партнерами, стейкхолдерами, если так можно сказать, да. И уже, я думаю, наша работа здесь будет очень даже заметной и системной. Желаем удачи, Юлдаш Спасибо Мухаммадович. большое. Спасибо вам большое, что вы сегодня пришли к нам в студию. Это была программа «Интервью» в эфире главного телеканала Республики. Нашим гостем был председатель исполкома Всемирного Курултая Башкир Юлдаш Юсупов. Не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами.